сцену ребят из 35-й школы, которые давно знакомы с творчеством Татьяны Леонидовны и с большим удовольствием читали ее стихи со сцены, участвовали в разных конкурсах. Вот и на этот раз они не остались в стороне. Пожалуйста, ребята, смелее. Раз, два, три, только правду говори. Ты о чем сейчас мечтаешь? Расскажи, чего желаешь? Да чего люблю я жвачку, Или лучше, миллион. И ко мне со всех сторон Побегут все в школе. Что я, жадный, что ли? Эту пачку так и быть Я могу и поделить. Раз, два, три, Только правду говори. Ну а ты о чем мечтаешь? Расскажи, чего желаешь? Не примите вы за шутку, Но хочу я очень шутку. Мне пойду, как королева, а девчонки справа, слева будут на меня смотреть. Шутку я хочу иметь. Раз, два, три. Только правду говори. А твоя мечта о чем? Я мечтаю стать врачом, чтобы люди жили дольше, чтобы счастливых стало больше. Мечты бывают разные, серьезные и праздные большого роста для расти на них не просто но если мы живем с тобой светлой радостной мечтой она согреет сердце наше и все на свете станет краше а где свет и доброта всегда сбудется мечта в не просто правда говорить первый раз солгала. Случайно. Просто так. Он от стыда весопылал. Весь красным сделался. Как рак. Но все бывает в первый раз. И, к сожалению, ученик не опускает больше глаз. Он лгать давно уже привык. Придется прогулки с синяками. Насочиняет что-то маме. Получит войку. Ну и что ж, его опять спасает ложь. Лгал постоянно, без конца. Друзей обманет и отца. Раздоверять ему нельзя, его покинули друзья. Когда остался без друзей, серьезно задумался тогда. Боролся с ложью много дней. Теперь не прет он никогда. Не просто правду говорить, но без нее нельзя нам жить. Спасибо.